Представляем вашему вниманию автоматические камины с водяным контуром, или как еще их называют, аквакамины. Топливом для них служат пеллеты. Выделяемая ими теплота при сгорании идет на нагрев теплоносителя, который подается в батареи и теплые полы. Наше устройство мощностью 18-30 кВт позволит обогреть помещение площадью до 500 квадратных метров и нагреть воду для хозяйственных нужд. Хотелось бы особо отметить, только в устройствах Flumen-Fire помимо пневматической очистки применяется запатентованная механическая очистка колосников решетки, что позволяет камину долгое время работать с минимальным участием человека, от которого потребуется периодически пополнять запас гранул и очищать зольник. Устройство имеет всю необходимую автоматику управления, встроенный циркуляционный насос, защитный гидроклапан, расширительный мембранный бак. Дополнительно может комплектоваться модулем GSM и комнатным термостатом. Производится в Италии с применением немецких комплектующих.